Потерял весь мир, забыл себя, я тону в омуте. Глаза как у ребенка, и я забываю голос. Но как всех февральским утром, я весь покрытый холодом. Мой разум помутнел, и я вновь теряю голову. Посмотри в мои глаза, сколько видишь боли в них со мной. Небеса, той зарубил меня, и вновь по ней. Я рад был умереть, запомнить твой чудесный лик. И если я умру еще раз, я умру за нас двоих. И если ты растаешь, я зажгу снова пожар. Случайно потеряешь, обойду весь земной шар. Внезапно, если будет больно, я приму любой удар. Всегда держать тебя за руку, выживу в любой кошмар. С тобой снова живой, и в груди горят огни. И звезды нам напомнят, почему мы не одни. Мы как бушующее море, в нем с тобой мы корабли. И даже в самой худшей ссоре умоляю, не уйди. Не уходи, прошу, останься, подари немного времени. Весь год идет так холодно, но я согрею, верь меня. Прости за все, что сказано, и правда без сомнения. Свети все так же ярко, мое солнце, я люблю тебя.